Родилась ты у моря во дворце. У моря во дворце? Неужели? Да, поверь, и в 3 года ты ездила верхом. Я с 3 лет верхом? На лихом жеребце. Повар ваш от твоих насмешек сник. Он был сброшен в пруд. Нрав был дик. Нрав был крут. Но ты послушно все знали во дворце. Была лишь при отце. Забыто все тобой. Мы научить тебя должны жить новою судьбой. Начнем немедля. И просто плечи распрями. Вот ты идешь, а ты плыви. Но глупый вид, наверное, как скверно. Лодкой вдоль реки. Слегка поклон. А что потом? Жди поцелуй руки. Помни страхом вопреки. Оль, это мне не сложно. Ты сумеешь тоже. Ты как будто вспомнишь. Ты это сможешь. Шаг за шагом делай. Вот как я. И научишь Сашу тебя. Сядь прямо, локти так прижми. Ты мясо ешь, как варвары. Но мясо не любили мы. Вот это тон Романовых. Вот самовар. А вот икра. Десерт и спать пора. Рано, плохо, все пока. Той, это мне Той, не сложно. Он, это ты сумеешь тоже. Ты сумеешь Рано тоже. Мне не смело. И это сделай. Это ведь не сложно. Это факт. Руди только первый шаг. Так, запоминаем царскую семью. Вот видишь, князь Потемкин. Князь Кропоткин. Доктор Боткин. О. И старый дядя Ваня, пивший водку. Ясно, Аня? Нет. Поэт наш Пушкин. Был. Мал. Граф Анатолий. Много пал. Граф Юрий. Был ценитель шляп. И был в еды безвольный рак. И у него кот желтый был. Я этого не говорил. Коль ты все это можешь, я сумею тоже. Как ты угадала? Я просто знала, я сегодня стала вдруг другой. Ты нам и нужна такой. Коль это нам ты не сложно, все не сложно. Ты сумеешь я тоже. Сумею тоже. Мне не смело. И это сделай. Это ведь не сложно. Это факт. Ты ведь тоже сможешь. Это просто труден только ты.